Здравствуйте. Столкнулись с такой проблемой, что зашумел вентилятор. Новый только установили. Вытяжки в ванной. Вскрыл, вытянул лопасти. Как выяснилось, задевало вот об это место. Небольшая выемка, тут соединение полукруга. На лопастях были два следа потертости. Я их подточил тоже немножечко наждачной бумагой. И здесь подточил. Сейчас включу, посмотрим, что получится. Слышали, при запуске звук был, но основной ушел. Ну, вроде как и все. Столкнулись с этой проблемой не только сейчас, это постоянно происходит при покупке вентиляторов. Почему-то немножечко они недоделанные все. Все вентиляторы в районе 1000 шумят. Дороже не знаю, обычно заказчик не покупает дороже. Всем спасибо. Жду на канале.